В Громадську приймальню народного депутата Андрія Білецького надійшла скарга від жителів будинку за адресою проспект Героїв Сталінграда 63А. Ще в минулому році тут міняли старі труби, тож землю розрили, а от впорядкувати все забули. Уже чотири місяці замість асфальтованих доріг і зеленої зони тут скрізь каміння, бруд, пісок, бетонні плити. Ані у Києві ані у Жеку допомогти людям не змогли. Тож ми беремо ситуацію під свій контроль. Ирислав Васильевич, расскажите, что здесь происходило в вашем дворе? Почему в таком ужасном состоянии дороги, тротуары? Значит, в прошлом году компания Киевэнерго чинила у нас здесь трубы горячего водопостачания, то опалы. Разрыли три котлована вот между этими всеми домами. Долго их чинили, мы сидели без горячей воды и без отопления. Это все сделали. Котлованы где-то через месяц зарыли. И вот так вот все оставили. И уже три месяца никто не собирается здесь ничего делать. То есть дорожки уничтожили, плиты от дорожек валяются. Заборчик возле дома поломали, на место не поставили. Деревья спилили. Максимум вот щебенку положили, чтобы не образовывались ямы, потому что тут просто был везде песок. были Киев Энергии. на этом все остановилось. Здесь была уже яма, потому что ее раскатали автомобили. Люди этих домов обращались, говорили, ну давайте, что будем делать, там, кто этот, или автодор, или кто в этом виноват. Но так вот мы и живем. Мы обращались в ЖЭК, обращались в Киев Энерго, а соседи обращались тоже по всем разным инстанциям, но никто ничего не делает, поэтому пришлось обратиться Андрею Белецкому, народному депутату нашему. Здесь еще одна проблема, значит, под этим домом тоже была вырыта яма. Здесь был заборчик, все это было ограждено. Здесь росли вот деревья. Когда экскаватор выкопал яму, забор этот поломали, деревья эти тоже, видите, с корнем просто были выломаны. Угу. Куда они эти деревья дели, куда этот забор делся, неизвестно. То есть а снять сняли, а назад не поставили. Сняли, назад не, не поставили. А между прочим, это та территория, за которую каждый жилец дома платит неплохие деньги, и они должны об этой территории заботиться.